чемпионат мира по боксу. Шагли, предатель. Как ты могла так поступить? Это же предательство. Оставлять у меня в душе свою косметику. Господи, ты есть! И, как я выкупил ту самую войну. Хотя в этом тоже есть закономерность. Женщины удивительное создание. И готовы поверить совершенно идиотским башням, чем собственным глазам. Даже бы, если я сказал, что этот флакон не подарили инопланетяне, и то бы она поверила. А ч ⁇ это моя вина? И все, ты играешь в опасные лица. Игру не растянь, Но Насчет повери, как говорится, клип. Француз я или нет? А если француз, то должен рискнуть. Что сидит на нашем диване? Это у студентка факультета и Сурбоны. Почему студентка сидит на нашем диване? И я ж почему ты позволяешь ей так говорить обо мне? Ну, молчи ты, ради бога, если жить хочешь. Что это за женщина? Это не женщина, это ядерная война.

Мы будем поездить путешествие на рельеф. Да, и мы будем жить в домике в Сен-Денифе вместе твоей мамы. Перш, ответь не только честно, Перш, это правда? Я сам не могу это поверить. Ничего, она в нашем прибыла, Малышка. Перш, мы же тоже звоним. Да, пополчишь ты, когда не будет. будешь. Знакомьтесь, это на Истабель. На Истабель, это Лулу, это Шахли. Как здорово, что все наслаждаются.

было и 20 франков на обед. Твои картинки никто не покупал. Я сняла тебе квартиру. Я оплачивала счета. Я отдавала тебе душу и пение. Он пытается убежать. Девушка, куда ты? Еще пожалеешь. Он уходит. Стой, сволочь! Он не задрёшь его. Уходи! Девочки, девочки! Что, я же пошутил в самом деле. Бей открыто, дует. Дует? А потом вместе у тебя не дует? Он пытается убежать в погране. И видишь, партиза, ты видела? Нужно было, чтобы он О, А может, действительно. Короче, все видели. это здесь не Короче, здесь не Это же смешно же, Клинович! Глупость! лу ну Мариса Бэй, ну так получилось, что я могу сделать? Ты разбил мне сердце. И мне. Ты разбил нам сердце. Убил нас, на Любовь. Мужчин, счастье, человечество. Извините, так получилось? Ну да. О, ну ты же умница, ты же гуманистка. Помнишь, мы с тобой разговаривали о гуманизме? Помнишь, мы с тобой мы уедем на Ривьеру и будем жить как пастушка и пастушок. Ну, да, тебе да. да. возьми, это поджарточка. Я шила для тебя. Что ты подавился? Вот мой крестец не вырвется. Теперь ты найдешь в руках многолетника. Что? Хочешь что-то сказать? Раньше надо было думать, когда была возможность. Я Балькова, ты, ты молодец, так классно его срезала, за да что ж там я? Если бы не ты, он бы вообще не спешал. Ну, смотри, по человеку, ты, по-человечески не может? Ты такая сильная. Синяя. Я тебя умоляю, вы бабушку будешь свою нахуй называть. Да вы простите, а где вы? Ты работаешь. О, детка, за своими владельческими представлениями о жизни а таких пунктов ты даже не подозреваешь. Я стою на разливе в баре старая карака. Бармен? О, что? Только мужику позволено смешать всякую дрянь. Да, все-таки нельзя мы боролись за права женщин. Хорошо бы сейчас что-нибудь строительного. Не плакаем. Сейчас я для вас сделаю свой первый коктейль, Джеймс Бонд. А, как вы разрушали, так как? Да ты не бойся, детка. Это же абсолютно Слушайте, нам надо решить, что делать этим, с этим, с этим, программом. побери над этим надо подумать. Я возьму себе голову. Почему? Ну, в ней еще ничего нет. А мне тоже нравится. Как... А мне ее. Ну, ну тут ты же взрослая. ты маленькая. должны его судить, уважаемый суд, господа и ведь Христианская религия учит нас милосердием. Этот человек оступился. А давайте покажем, что мы способны быть великодушными и милосердными даже к людям, обидевшим нам. Зло всегда порождает зло, а добро наших сердец, поверьте, породит добро. Наша гуманность приведет к тому, что это знает всю глубину своей порочности, кто да хочет стать лучше. Он раскаялся и хочет исправить. Ведь правда, нет. Неужели мы не дадим ему другого шанса? Ведь ему управляло не сердце, не здравый смысл, а обида. Разве он виноват, что это не его? Как будем же гуманны и говорить, человеческим